पुरुष वृंदावन बिहारी लाल की जय। जय श्री राम। देखो आज हमारा बड़े सौभाग्य का दिन है। आज हम गुरु वैष्णव के अनुगत में यहाँ पर उपस्थित होके साक्षात महाराज जी यहाँ पर आए हैं। पिछले साल क्या कोरोना के चक्कर में तो यहाँ पे काफी समय से भागवत हुई नहीं। मुझे याद है लास्ट समय हम जब आए थे रथ यात्रा हुई थी, बहुत सुंदर रूप में भागवत हुई थी। और जब भागवत हुई थी उस समय पर गुरुदेव सबके हृदय में एक वृक्ष रोपण करके गए थे, एक भक्ति रूपी बीज का रोपण करके गए थे। बीच बीच में जो माली होता है ना, माली को चिंता होती है अपने बगीचे की, तो इसीलिए क्या हुआ, महाराज जी ने सोचा कि सब सबके हृदय में जो भक्ति रूपी वृक्ष को रोपण करके आए थे, जो बीज रोपण करके आए थे, उसका कितना सिंचन हो रहा है, वो कितना बड़ा, कितनों के मुरझा गए, क्या हुआ, एक बार जाकर देख कर आए। तो इसी उद्देश्य से आज फिर श्रील महाराज जी हमारे बीच में उपस्थित हुए हैं। देखो जब गर्गाचार्य जी श्री कृष्ण का नामकरण करने के लिए मथुरा से आते हैं नंद भवन में, तब उनको देखकर नंद बाबा बड़े प्रसन्न होते हैं। जब साधु लोग घर में आए ना, तो जिस तरह से आप लोग महाराज जी की आरती कर रहे थे, जिस तरह से उनको पुष्पांजलि दे रहे थे, नियम यही है। और ये अभी से नहीं, सब समय से यही नियम चलता है क्या, कि यदि कोई संत घर में आए तो उनका किस प्रकार उनकी अभ्यर्थना करनी चाहिए। नंद महाराज जी गर्गाचार्य के आने पर बड़े प्रसन्न हुए और उनके आने पर कह रहे हैं, महद विचलनाम ऋणाम गृहिणाम दीन चेत सा निश्रेय। क्या कह रहे हैं कि जब महंत लोग घर में आते हैं, जब आपके जैसे महापुरुष, जब संत लोग यदि किसी के घर में आ रहे हैं, तो किसी उनके पास कुछ अभाव है इसीलिए नहीं आते। उनके आश्रम में खाने का अभाव था या आपसे कुछ भिक्षा याचन करने के लिए, इस उद्देश्य से नहीं आ रहे हैं। किस लिए आ रहे हैं कि महंत स्वभाव ए तारिते पामर, कि जो पतित लोग हैं, जो गृहस्थ जीवन में घर गृहस्थी को ही सपना सर्वस्व मान के और इसी में रचे पचे हुए हैं, इसी में रमे हुए हैं, उन लोगों का वहां से उद्धार करके और उनको भगवत भजन का उपदेश देने के लिए महंत लोग अब घर घर भ्रमण करते हैं। आप देखो, आप तो यहीं आलीगांव में रह रहे थे, महाराज जी का शेड्यूल आप देखोगे अगर, गुरुदेव सुबह दोपहर शाम तीनों समय प्रोग्राम प्रोग्राम प्रोग्राम। कोरोना के चलते भागवत कथा थी, भागवत कथा तो कैंसिल हो गई, तो महाराज ने कहा नहीं, हम फिर भी सबके घर घर में जाकर प्रोग्राम करेंगे। किस उद्देश्य से, ये उनका स्वभाव है। जैसे किसी का लड़ाकू कोई किसी से बहुत ज्यादा झगड़ा करता है तो हम क्या बोलते हैं, उसका स्वभाव ही बहुत लड़ाकू है, सबसे लड़ाई झगड़ा करता रहता है। ऐसे ही उनका हृदय करुणा से इतना भरा हुआ है कि उनको चिंता होती है कि हम एक समय पर वहां गए थे, सब भक्तों ने हरिनाम लिया था, सब भक्त ने कंठी तिलक लिए थे हमसे, अभी वो क्या कर रहे हैं, जाकर एक बार देख कर आए। तो इसी उद्देश्य से क्या करते हैं महापुरुष, घर घर में भ्रमण करते हैं जीवों के कल्याण के लिए। तो अभी यह प्रश्न उठता है गुरुदेव में प्रिय खलियां ब्राह्मण के अंदर ही प्रसंग आया है, सुंदर प्रभु भगवान राम अभी कहां गए हैं, जनकपुरी में, जब будут совершены усваивающие какие-то ошибки, это всего лишь несовершенство переводчика. Простите заранее. Бхагаван Рам का विवाह होगा सीता जी के साथ में। उससे पहले भगवान राम को और लक्ष्मण को गुरुदेव ने आदेश दिया कि हम पूजा करेंगे, तुम जाकर क्या करो, बगीचे में से जाकर पुष्प चयन करके ले आओ। तो जब ये दोनों पुष्प चयन करने के लिए गए हैं, उस समय पर भगवान राम को तो गुरुदेव ने आदेश दिया पुष्प लेने के लिए, वो बड़े सुंदर सुंदर खिले खिले पुष्प जो है उनको चयन करके और गुरुदेव की सेवा करेंगे, गुरुदेव की सेवा करने के लिए उन्हें पुष्प चयन कर रहे हैं। अभी वहां पर जो अध कचरे और अध खिले नस, पुष्प है, наш переводчик сейчас говорит, वो मनी मन विचार कर रहे हैं, ट्रांसमीटर другому мальчику, я его просто не понимаю слово, पुष्प चयन करने के लिए आए हैं, सब खिले खिले फूल ले रहे हैं, लेकिन हमारा कितना दुर्भाग्य है, अगर हम भी आज खिली हुई होती तो हम भी भगवान राम स्वयं अपने हाथों से हमें चयन करते और हम भी भगवान की सेवा में लग जाते। तभी यहाँ पर लक्ष्मण जी कौन है, अखंड गुरु तत्व है, लक्ष्मण जी गुरु जी है। तो लक्ष्मण जी यहाँ पर विचार कर रहे हैं कि जो लोग अध जो ये कलियां हैं, ये अध कचरी अध खिली हुई जो कलियां हैं, इनको भी क्या करना पड़ेगा, सेवा में लगाना पड़ेगा। तभी लक्ष्मण जी ने यहाँ पर क्या किया है, उन अध कचरी खलियों को चुनते हैं लक्ष्मण जी, उन सब अधखिले फूलों का चयन करते करते उन्होंने बहुत सुंदर रूप में एक माला बनाई और माला बनाकर उन्होंने भगवान राम के प्रभु जी рассказывали сейчас, что когда अभी देखो यहाँ पर जो खिले खिले फूल थे, वो खिले खिले फूल तो भगवान राम के हाथ में है, भगवान राम को लेकर जाएंगे अपने गुरु जी के पास में, गुरु जी बाद में उनको अर्चन में लगाएंगे, उनकी सेवा होगी।
लेकिन यहाँ पर लक्ष्मण जी क्योंकि वे गुरु है, अभिन्न गुरु है, इसलिए उन्होंने क्या किया, जो अयोग्य थे, जो अधखिले फूल थे, उनको भी भगवान राम की सेवा में लगा दिया। गुरु का यही कार्य है। हम जैसे अयोग्य व्यक्ति, हम लोग भी क्या है, वैसे हमारे अंदर भी काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य भरा पड़ा है। हम भी अभी ठाकुर जी की सेवा के योग्य नहीं है, लेकिन गुरुदेव, लेकिन संत लोग क्या करते हैं, ऐसे ही लोगों के घर में जा जाकर क्या कहते हैं कि तुमसे मुझे मुझे तुमसे कुछ भिक्षा नहीं चाहिए, तुम्हारे पास मैं कुछ धन लेने के लिए, तुम्हारे पास तुम्हारा अन्न लेने के लिए, कुछ लेने के लिए नहीं आया हूं। तुम क्या करो, तुम लोग मुझे अपना मन दे दो, तुम मुझे अपना मन दे दो। और हमारा मन भी कैसा है, पवित्र नहीं है, हमारा मन भी कुमन है, чтобы Дашанат Прабху дал двух своих сыновей ему, Вишвамитра, пришел во дворец и попросил, чтобы Дашарат дал ему двух своих самых сильных сыновей. Он очень не хотел расставаться со своими сыновьями, но это был приказ духовного учителя, и поэтому Рама и Лакшман, они отправились в лес и убили очень много демонов, потому что эти демоны, они мешали святым правам. Проводить яги. Они прилетали на место яги, там всячески пытались это испортить, испорожнялись, делали это место нечистым. И затем, Лакшман и Рама, они вместе с Вишвамитрой пришли в этот лес и убили всех демонов. बिल्कुल अयोग्य है, उस अयोग्य मन को लेकर के और उसको साफ करके और भगवान के चरणों में उसको भगवान की सेवा में लगाते हैं। इसलिए क्या संत लोग घर घर में जाकर यहाँ पर भ्रमण करते हैं। तो लक्ष्मण जी ने भी यहाँ पर यही किया। अभी जो सारे खिले खिले फूल हैं वो तो भगवान राम के हाथ में ही है, लेकिन लक्ष्मण जी ने उन अध खिले फूलों को चयन करके और भगवान की सेवा में साक्षात लगा दिया है। इसलिए जीव मात्र का कर्तव्य क्या है, ऐसे ही अभिन्न अनंत से अभिन्न ये लक्ष्मण जी साक्षात अभिन्न गुरुदेव नित्यानंद प्रभु, और वो ही हमारे सारे गुरु परंपरा है। तो उनके चरण आश्रय लेते हुए उनसे जो हमने हरिनाम प्रभु, लिया, он является изначальной гуру татвой, и наш гурудев, вся наша парампара, является продолжением нашей парампары. Самое важное, что три вещи, которые первые мы должны начать носить. Это первое, это тилака, второе, это, конечно же, кантимала, и третье, это мала. Для того, чтобы удовлетворить ее Господа, мы должны сделать в первую очередь эти три вещи. Если кто-то не делает, если кто-то не совершает Банджан Бхагавану, он зря теряет свою человеческую жизнь. Бхагаватам это все описывается. Бхагаватам описывается очень много историй, где разглашается слава. Слава Баджана, слава Хари Баджана. Асамбав хай, лекин фир би мэн маан лунга. कोई कहता है कि आसमान में फूल खिल गए, आकाश में कभी फूल खिल सकते हैं, असंभव है। गोस्वामी जी कहते हैं मैं मान लूंगा। कोई कहता है यदि बांझ को Мы पुत्र можем हो गया, верить बांझ в это, можем не верить, но это на самом деле единственный метод, который работает в Кали-югу. Мы можем заниматься любыми другими практиками, но они не будут работать. Кали-югу можно получить освобождение только одним путем. Госсвами जी कहते हैं मैं मान लूंगा, लेकिन यदि कोई कहे कि हम हरि भजन करे बिना सुखी हैं, गोस्वामी कहते हैं मैं कभी नहीं मान सकता, कभी नहीं मान सकता मैं। на самом деле, как я могу быть счастлив, не совершая баджан? Если Верховный Господь несчастлив, если Верховный Господь недоволен нами, как я могу быть счастлив при этом? Мы никогда, никогда не получим удовлетворение, не совершая баджан Господу. Только поливая корень дерева, можно сделать так, чтобы все дерево было удовлетворено. Мы повторяем святое имя. Харе Кришна! Кришна, Кришна! Харе, Харе! Харе Рама! Харе Рама!
राम राम हरे हरे, बोलो हरे कृष्णा, सभी जोर से बोलो हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। बोलो श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय। जय जय श्री राधे, श्री राधे राधे राधे, जय जय श्री राधे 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 श्री राधे। श्री गुरु चरण प्रताप ते पायो विपिन को बासु, वर्णो राधे विपुल गुण, रस कन ही ये प्रकाश। बोलिए गुरु जी महाराज की। तेज समुद्र मथुरा कमल, वृंदावन मकुरंद, ब्रजवनता सब पुष्प हैं, माधोपुर गोकुल चंद। ऐसे नहीं हम चाहनहार जो आज तुम्हें कल और को चाहे, फेंक दे आँख निकार के दो जो और की ओर लखें ओ लखा में। लाख मिले तुम सो बह करे, तुम ही को चाहे तुम ही को सराहे। जब लो घट में ये प्राण रहे, तब लो हम प्रेम को ना तो निभाने। जब लो घट में ये प्राण रहे, तब लो हम प्रेम को ना जय जय श्री राधे। बोलो नंद के लाला की जय। जय श्री राधे। अयो अयो रे हो, मेरा निवेदन, मेरा ध्यान बढ़ जाता है। अयो अयो रे, हाँ अयो अयो रे, अयो अयो रे हो, अयो अयो रे, अयो अयो रे सांवरिया नंदलाल, दरस हित कब सो खड़ी। अयो अयो रे सांवरिया नंदलाल, दरस हित कब सो खड़ी। अयो अयो रे सा
Yeah.
ये मारे जीवन लो जीवन खुला हुआ है वरंग लो खुला हुआ Сейчас гурудевушка у нас будет что-то говорить. Это просто прекрасно. Напишите, пожалуйста, меня слышно? Харе Кришна, Харе Кришна. Браджи Вриндаван Вихари Лали Ки. Аджи Ке Ананд Ки. Джай Джай Шри Радхе. Джай Джай Шри Радхе. Джай Джай Шри Радхе. Дорогие друзья, если кто-то попал на нашу трансляцию, я заранее извиняюсь за свой перевод, ну, как говорится, как могу. Всем привет. На самом деле, мы сегодня очень с вами удачливы, потому что мы собрались послушать Катху о Бхагаване. Гурудев там попросил водички. Сейчас он попросил водички для своих севаков. Гурудевушка у нас заботливый. Лучше вы мне дали воды, я очень пить хочу. हरे कृष्ण इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं संत समागम हरि कथा तुलसी संग समाग हरि कथा तुलसी दुर्लभ गुरुदेव цитирует श्लोकु у нас здесь технические неполадки гурудевушку плохо слышно ему сейчас отменяют микрофон так आवाज आ रही है पीछे तक आ रही है इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कहते संत समागम हरि कथा तुलसी दुर्लभ दोए सूत तार और बीत ये पापी को भी हो वो कहते जगत में कहते दो चीज बड़े किस्मत वालों को मिलता है बोले दो चीज क्या है कहते एक तो संतों का समागम На самом деле, в этой шлоке говорится, что есть несколько очень редких вещей в этой жизни. Это как раз-таки общество саду и харикатха. На самом деле, на самом деле, харикатха это необычное явление в этом мире. У вас может быть все что угодно, вот как, например, у Раваны. У Раваны был золотой дворец, у Раваны была прекрасная жена Мандотри. У Раваны было все, что только можно, о чем только можно мечтать. Но у Равана не было одного. Чего у него не было? У него не было харикатхи. У него не было общества преданных. Однажды Нарада пришел к
к Нараде, к Нарада пришел к Нараяне, к Господу, и спросил, скажи, пожалуйста, славу сатсанге. И тогда Нараяна сказала, что слава сатсанги, она необычайно велика. И только по милости Господа можно получить садусангу. Короче, если мы на какие-то весы, если мы на весы положим все счастье этого мира, а на другую часть весов положим только капельку трансцендентного вот этого счастья, то оно, конечно же, перевесит. Точно так же это трансцендентное счастье нам может даровать только садусанга. Точно так же, на самом деле, если взять все счастье освобождения и поставить на одну чашу весов и на другую чашу весов положить садусангу, одну всего лишь лаву, одну маленькое мгновение садусанги, и садусанга, она перевесит. Слава садусанги, она просто, эта чаша, на которой лежит освобождение, она взлетит вверх от одной капельки только садусанги, положенной на другую чашу весов. Итак, Нарада пришел к Господу и спросил Господа: «О, пожалуйста, расскажи мне славу садусанги». Гурудев сейчас прославляет тех, кто организовал эту программу, кто дал возможность многим людям послушать Харикатху. महाप्रभु का यही भविष्यवाणी है। जानते हो महाप्रभु क्या बोले? महाप्रभु कहते थे एक दिन ऐसा आएगा सर्वत्र भगवान की भक्ति भक्ति हो जाएगी। वो तो такое замечательное место. Сам лёг сам хозу करके. Здесь люди собираются. Повторяют. Махапрабху сказал. Махапрабху Бхагаван ей говорил. Однажды он сказал, что в каждой деревне будут повторять то имя. Что? Кринам Санкиртана будет распространена по всему миру. И вот так вот потихонечку. Тхира-тхира. Тихонько-тихонько слава Святого имени распространяется по всему миру. Сейчас наверняка про нас будут говорить. Нет? Просто обычно после того, когда говорят, что слава Харикатхи разнеслась по всему миру, обычно тут начинают переписывать нас. Санандине. И говорят, посмотрите на этих двух девчонок. Так, ладно, прошу прощения. Итак, Господь сказал: «О, Нарада, ты хочешь знать славу садусанги?» Он сказал: «Да». Он такой: «Хорошо, иди тогда в один лес, там сидит шмель, иди туда, и ты тогда узнаешь славу садусанги». И он пришел туда, увидел этого шмеля, на лотосе. И этот шмель подходит к нему и говорит: «Мне Господь послал к тебе и сказал, что ты можешь рассказать мне славу садусанги». И тогда этот бедный шмель, он начал, его тело начало трястись, и он оставил свое тело. Нарада вообще был в шоке. Он не понял, что случилось, это очень странно. Я хотел узнать славу садусанги, а тут шмель оставил тело у меня прям практически на руках. И тогда он пришел обратно к Господу и сказал: «Господь, что же это такое? Я что-то не понял славу садусанги». Он говорит: «Ну хорошо, иди тогда вот туда, к одному дереву, там на дереве сидит птица в гнезде. Вот спроси у нее о славе садусанги». И Нарада пошел к этой птичке, приходит туда и говорит: «Мне Такур же сказал спросить у тебя про славу садусанги». И тогда эта птичка начала трястись, и через какое-то время она тоже оставила тело. Нарада был очень сильно смущен.
он был прям сбит с толку, и он подумал, как же так? Мне Господь отправил к этой птичке узнать славу Садусанги, а тут я... И тут уже второе животное при мне оставляет тело. Это очень странно. И он обратно отправляется специально... Сейчас, по секундочку. И, короче, потом его Нарда отправил коровке к теленочку маленькому. И Нарда приходит к нему и говорит, расскажи мне славу Садусанги. Коровка эта маленькая тоже умерла. И затем он приходит к Такурджи и говорит, Господь, я ничего не могу понять. Все, кому ты меня посылаешь узнать про славу Садусанги, все оставляют тело. И он говорит, ну тогда иди вот сейчас в дом одного брамана. Там у него есть маленький сын. Иди у него спроси. Иди и спроси у него славу Садусанги. И тогда этот маленький мальчик, он пришел к нему, и Нарда спрашивает, «О, маленький мальчик, Такураджа отправил меня к тебе, чтобы узнать славу Садусанги. Расскажи мне, пожалуйста, об этом». И тогда этот мальчик сказал, он сказал, «На самом деле я был сначала шмелем, потом я встретил тебя, от одного твоего взгляда я переродился в птичку, потом ты пришел, и от одного твоего взгляда я переродился в коровку, а теперь я сын брамана». И тогда Нарада начал танцевать, начал прыгать от счастья. И он понял всю славу Садусанги. И у этого мальчика, у него сразу с рождения... Этот мальчик, он никогда не плакал, потому что этот мальчик, он помнил все свои предыдущие жизни, как он был шмелем, как он был птичкой. И он у него с самого начала была любовь к Господу. Вот такая слава Садусанги. То есть Дарша Нарада даровала ему человеческое рождение, и Дарша Нарада даровала ему любовь к Господу. Он родился, когда в семье брамана, он родился уже с любовью в сердце к Господу. Ту любовь, которую очень сложно достичь браме, ту любовь, которую сложно достичь великим личностям. Этот маленький мальчик, он имел ее уже внутри своего сердца из-за того, что он имел даршан, он имел сангу с этим замечательным таким преданным, как Нарада, с чистым преданным. राजा अपनी जेल में बंद कर दे, वो तो भाग रहे, बोले भागना नहीं बाबा रुको, बड़े कष्ट से रुक पाया, बोले क्या बात है, बोले राजा आपको याद कर रहे, बोले क्यों, बोले पता नहीं अब चलो, जब आए तब उन्होंने जो राजा था वो नारद जी को चरण में गिर पड़े, तक आदमी से कौन पूछ को अब बड़ी कृपा हुई है, बोले क्या है, बोले जो बच्चा है ना वो जन्म से ही गूंगा था, लेकिन आपको दर्शन मात्र से ही ना समझेले गूंगापन खत्म हो गया नारदा Нарада, он очень милостив. И вот в этой истории здесь рассказывается, вот эта история рассказывается для того, чтобы нас научить, чтобы мы могли понять, что одна лава Садусанги может даровать все совершенства этого мира. И Гурудев говорит, что на самом деле Садусангу очень сложно получить в этом мире чистую Садусангу. Вот. И этот мальчик ему вот как раз и рассказал все. Но вот сначала я был шмелем. Гурдев заново повторяет, потому что с первого раза никто не догоняет. И он говорит, я был шмелем. Потом от одного твоего взгляда я стал птичкой. Потом, когда ты пришел, я оставил тело птицы и стал коровкой. И потом я стал человеком. लेकिन इस संतों का केवल दर्शन मात्र से ही कहते हृदय पवित्र हो जाता है Даршан святого, он очищает. Если омываться в святых местах, то когда мы из них выходим, мы заново загрязняемся. Но одна лава Садусанги может очистить нас полностью. Кто говорит? Санта говорит. Кто говорит?
संत, इसलिए भगवान कहते हैं И сейчас, Гурудев хочет рассказать о славе Тилаки и славе Кантималов. Если мы с вами носим Тилаки, носим Кантималы, если нас с вами есть мало, то мы легко сможем пересечь океан материальных страданий. Если мы сами пытаемся пересечь сами океан материальных страданий, то это очень сложно. Это все равно, что пытаться переплыть океан, держась за хвост собаки. Но если у нас с вами есть святое имя, если мы его повторяем, то что? Что? Этот материальный мир, он превращается в маленькую лужицу, в маленькую лужицу от копытца теленка. И мы легко его можем пересечь. На самом деле, Господь, Он дает садусангу своим преданным. Но вот такие, и, например, если мы встретили святого, что это значит? Это значит, что совсем скоро мы встретим Господа. Если мы встретили с вами святого, это означает только одно. Совсем скоро мы получим освобождение даже от Господа. Однажды, когда Хануман пролетал мимо Ланки, и он услышал, а Ланка это было место, полностью заполоненное демонами, он услышал, что кто-то повторяет святое имя. Это был брат Равана Вибишана. И Хануман спустился посмотреть, что это такое. Он искал мать Ситу, и он пошел туда на Ланку, и он спустился к Вибишину. На самом деле у Вибишина, у него, это младший брат Равана, у него весь дом был расписан святыми именами Рама. И однажды Равана к нему пришел и спросил, что это такое, у тебя написано имя моего врага? А он сказал, нет, на самом деле это у меня написано Ра, это твое, типа первые твои буквы. Тебя зовут Равана, и первые твои две буквы это Ра. А Ма это Мандотри, это твоя жена. И то есть Ма это вот это вторая это буквы от первого имени твоей матери Мандотри, Рама, и вот так вот он его обманул. И когда Хануман спустился, Вибишина был очень рад, очень счастлив. Он сказал, наконец-то моя жизнь увенчалась успехом. Сегодня я встретил чистого преданного Господа. И это что значит? Это значит, что совсем скоро я получу даршин Господа. И тогда Хануман ему сказал, дорогой Вибишин, у тебя есть мать, у меня есть отец. Если ты поможешь мне встретиться с матерью Ситой, я помогу тебе встретиться с отцом Рамой. И тогда Вибишин рассказал Хануману, где находится мать Сита. И Хануман туда полетел. Сейчас у нас речь прошла про коровку, я не поняла, как он так быстро переключился, может быть. Итак, на самом деле корова это самое чистое животное. То есть поэтому после птички эта душа, которая потом переродилась в мальчика, перешла в корову. Корова это самое чистое животное. И когда создавалось тело коровы, все 33 миллиона богов, они хотели войти в это тело. И они вошли, но только Сарасвати и Лакшми, они немножко припоздали. И для них не осталось места. Они говорят, мы тоже хотим жить в теле коровы. И тогда Господь сказал, ну вот осталось только место, где, ну, я не знаю, как это по-русски сказать, ну, где корова писает и, ну, как бы испражняется. И туда поселились Лакшми и Сарасвати, поэтому моча коровы и навоз коровы это очень чистые вещи. На самом деле, если вы пьете, ну, если вы берете какое-то другое испражнение, это полностью грязное, как бы,
субстанция, а испражнение коровы – это полностью чистое. Люди, когда моют дом, чтобы очистить его от злых духов, они кладут как бы воду вот это немножко навоза. И Тулси Дас сказал, что самое, какие две вещи самые редкие в этом мире? Это Харикатха, Харикатха и Садусанга. Харикатха, полубоги с высших планет, они спускаются сюда, Брахма спускается с Брахмалоки, все полубоги спускаются со своих планет, для чего? Для того, чтобы послушать Катху. Даже на Вайкунтхе всегда идет Катха. Лакшми рассказывает Катху Нараяне, Нараяна рассказывает Катху Лакшми. То есть Катха она происходит везде. И самые важные, самые две редкие вещи – это Харикатха и Садусанга. Те, кто имеют общество святых и могут в обществе святых слушать Харикатху, самые удачливые люди в этом мире. Нету ничего более ценного в этом мире. И если вы у себя дома... Сейчас. Сута Госвами сказал, на самом деле, то место, где идет Бхагават Катха, это место становится полностью чистым. И все святые места, Ганготри и Ямунотри, присутствуют в том месте, где идет Катха. В Индии существует более 60 тысяч святых мест. И все эти места присутствуют в том месте, где идет Катха. Хануман всегда присутствует там, где идет Бхагават Катха, где идет Катха. Арами всегда присутствует Хануман. Он принимает разные формы и всегда приходит туда, где звучит Катха. Тут. То место, где организован Катха, оно становится очень чистым, и это место становится очень специальным, очень особенным. Нас переводчик пьет. Сейчас он закончит, и мы продолжим. Однажды Нарада пришел в Двараку, и там проходила яги, большая яги. Васудева Махарадж организовал эту ягию во славу мира во всем мире. И когда происходит яги, ягию нельзя ни в каком случае останавливать. Нету ни одной причины, чтобы остановить ягию. Яги должна быть закончена. И когда Нарада пришел, Васудева Прабу сказал: «Остановите ягью». Вот. Что это значило? Это значило, Васудева Прабу, когда у него спросили, как ты мог остановить ягью, он сказал, потому что плод нашей этой яги уже получен. Мы уже обрели плод этой яги. Вот Нарада сам пришел к нам. И тогда Васудева Прабу омыл стопы Нарады. И он спросил у него один вопрос. Ну, он спросил несколько вопросов, один из них был такой. В Кали-югу, сейчас скоро вот совсем наступит Кали-югу, и кто же в Кали-югу будет, в какой форме Господь приходит в Кали-югу? Он спросил, еще раз, Васудева Прабху спросил, кто является Сангапанга Страшрам Джагьяй Санкиртана Праяяй Джаджантихи Сумедхаса. И в Кали-югу Господь
приходит в скрытой форме. Только самые, умные, самые разумные люди следуют, вот этому процессу. Какому же процессу? Как же выглядит Господь в Кали-югу? Господь приходит, и Он всегда говорит, Кришна Варнам, Тверша Кришна. Что значит это? Тверша Кришна. Это значит, что Господь приходит не черного цвета, а золотого, а Кришна. Это Кришна значит черный, а Кришна значит золотой. И что же это значит? Помимо этого, это слово значит тот, кто всегда повторяет Кришна, и тот, кто всегда ищет Кришну. Господь будет сам искать себя. Это удивительно. Господь приходит в образе своего преданного. И точно так же Господь никогда не приходит один. Он приходит санга, пангастра, паршадам. Он приходит со своим оружием, он приходит со своими шакти, он приходит со своими спутниками. И вся дхама, все общество Господа всегда спускается с ним. И Махапрабху в Кали-югу, кто с ним приходит? Нитинанда Прабху, Шри Адвайта Ачарья. Это анга, полные части. А кто такие упанги? Упанги — это части частей. Это такие, как Шриваса Ачарья. Шриваса Ачарья, анга. То есть часть частей — это его части частей. Вот такие Шривас Пандит, это кто есть Шривас Пандит? Шривас Пандит — это Нараджи. Также он приходит с вами Шакти. Что за Шакти? Шакти — это как раз Гададхара Пандит, это Самара Дхарани, Рупа Госвами, это Рупа Манджари, это его Шакти. И какое же оружие он приносит? То есть у Рамы там был лук, у Кришны там Сударшина Чакра, а у Господа Господь убивает скрытым оружием, он убивает демонов внутри нас, он не убивает демонов открыто, он убивает демона внутри нас, он меняет нас. И что же за процесс? Что же за процесс поклонения этому необыкновенному Господу, этой необыкновенной аватаре? Это Харинама Санкиртана. И в этом стихе говорится, что Харинама Санкиртана является Ягей. Каким образом? Сейчас, я думаю, Гурдев нам расскажет. Поет и расскажет. Про Кали-югу какая-то песня. Вот я выучу хинди и обязательно вам переведу. Ну, напишите хоть кто-нибудь, меня слышно? Обычно в Кали-югу приходит Калки-аватар, убивает всех. Но это особая Кали-юга, это Данья Кали-юга, самая милостливая Кали-юга, потому что в эту Кали-югу приходит Господь Чайтанья Махапрабху. Он приходит один раз в день Брамы. И в Сати-югу очень сложный процесс поклонения. Это нужно тысячи лет медитировать, стоять на одной ноге. Итак, все, спасибо, спасибо большое. Все, вижу. И в Трета-югу был... А, нет, я прошу прощения. Также в Сати-югу был вот разбойник Вальмики. Он, оказывается, в Сати-юге, я думала, в Трета-юге. В Сати-югу был вот этот разбойник Вальмики. И он тысячи лет повторял имена Рамы, чтобы получить даршин Господа, и чтобы у него явилась вся Рамаяна. Но на самом деле в Кали-югу это намного проще. У нас есть Экадаши. У нас очень легкий процесс поклонения. Мы можем есть покоры, устраивать праздники. Даже на Экадаши мы делаем большие-большие пиры. Наша задача — петь, танцевать, повторять имена Господа. Это очень легкий процесс. Поэтому Бхагаван говорит, что
И на самом деле иногда мы говорим, что мы не можем делать сева, потому что мы очень спешим. Мы не можем повторять должным образом, потому что у нас нет времени. Но на самом деле вам и не нужно много времени, потому что это очень легкий процесс. В Кали-югу нам не нужно никаких дорогих предметов для поклонения Господу. Нам нужны только наши руки, если у нас вдруг нет курата. Одну секундочку, у нас переводчик разрядился трансмиттер, сейчас мы поменяем все и продолжим. Пожалуйста, не расходитесь. लेकिन सुलभ तथापि नरकम जानते कि आश्चर्य तपरम आश्चर्य की बात है कलयुग में तब जीव नरक जाते कितने आश्चर्य की बात इतने आसानी किसी समय में पवित्र अपवित्र ठाकुर जी पर कोई बात नहीं हर समय में मेरे नाम को तुम कर सकते हो ठाकुर जी इतने सरल बना दिया ठीक है ना इसलिए क्या करना है समय को नष्ट नहीं करते हुए समय मिले तो बहु बेटी की बात नहीं करती Итак, все, мы все настроили. एक दिन पहले उन्होंने दूध को ला कर रख दिया लेकिन जब दूध को ला कर रख दिया राजा के अनजान में कोई जहरीले सांप आया और वो दूध में मुंह मार कर मिसल потеряла सांप अगर दूध में मुंह मार देगा तो क्या होगा बताओ जहर लेकिन वो राजा को पता ही नहीं चला अनजान में सांप ने मुंह मार कर चला गया Итак, Шрила Гурудев сейчас говорит, что мы должны слушать катху. Но какую катху? Катха должна быть от чистого преданного. Если мы с вами пьем молоко, молоко оно очень, очень полезно для здоровья. Но если это молоко укусило змея, и туда попал яд, то все это молоко оно превращается в яд и будет отравленным. Поэтому необходимо слушать катху от чистого преданного. Итак, жил один браман, очень бедный браман. Вот. И сейчас одну секунду. अनजान को जान बुझ करके पाप नहीं किया अब बताओ इसको पाप को कौन ग्रहण करेगा बोले वो तो चक्कर में पड़ेगा बोले कौन ग्रहण करेगा इतना Был один браман. Блин, я подождите, я прошу прощения, я не могу поймать. एक ब्राह्मण आया राजा के पास बोले महाराज मेरी एक बेटी की शादी की लायक हो कुछ अर्थ दे दो बेटी को मैं शादी करा दे पहले राजा के पास में ब्राह्मण लोग आते थे राजा लोग मदद करते थे राजा ने कहा देखो मैंने तो मेरे से इतना बड़ा पाप हो गया और मैंने घर छोड़ करके जंगल में आया भजन करके ये सारे पाप से सिचुएशन में सेकंड ना सुन मेरे पैसा कहां से लाऊं अब तो राजा छोड़ करके आया इतने में переводчик не может подобрать нужные слова и я тоже बोले दुष्ट ढोंगी राजा हां भजन करने मौचित зараза इतने ब्राह्मण को मरवा करके ढोंग बनाकर ढोंगी बनाने के भजन के लिए आए तेरे को सारे ब्राह्मण जो मर गया ना वो सारे पाप तेरे को लेना पड़ेगा इतने काली गलोच गलती कर किया помолимся все вместе чтобы он заговорил जब वो ब्राह्मण काली गलोच करके चला गया फिर दूसरे दिन फिर स्वर्ग से तो अप्सर फिर उतर करके आए फिर एक अप्सर दूसरे अप्सर से प्रश्न करती है कि राजा का पाप कौन ग्रहण करेगा मतलब
तब होगी। कैसे वो जो ब्राह्मण ने आकर उसको राजा को गाली गलौज किया है, उसको निंदा चुगली की, इसका जितने पाप था ना वो व्यक्ति के ऊपर चला गया। जिसने उसको चुगली की, निंदा की, उसका सारे पाप उसको ऊपर चला गया, इसलिए वो व्यक्ति प्रिय हो गया, पाप से मुक्त हो गया। मतलब क्या है? देखो какая-то, видимо, сложная история. Дорогие друзья, прошу прощения, я реально очень сильно извиняюсь. Я просто, если не понимаю, я лучше помолчу. Я как бы какие-то слова понимаю, но не могу это в одну историю связать, поэтому я лучше просто помолчу. Там Гурудев кому-то сказал, чтобы они, видимо, не разговаривали. Итак, итак, одна девочка пришла куда-то к какому-то святому и спросила, и попросила: дай, пожалуйста, мне какую-то медицину. Моя мать очень больна. И тогда И тогда этот доктор дал какой-то порошок и сказал: вот этот порошок нужно положить в рот своей маме. Вот смотрите. Вот так. И что же делать? Что произошло? И когда дочь пришла к матери, она не могла открыть рот, чтобы туда положили ей лекарство. Это Гурудев приводит сравнение. Например, бывают очень греховные личности, которые не могут повторить святое имя. Когда им дают медицину, когда им дают святое имя. Одна женщина, она умирала, и ей сказали: ты должна, чтобы твоя жизнь увенчалась успехом. Она очень сложно умирала, ей было очень плохо, и она никак не могла оставить тело. И тогда один святой сказал: ты должна повторять святое имя. Но она говорит: я могу говорить на любые мирские темы, но повторять святое имя не могу. И Гурудев говорит, что повторять святое имя в этом мире — это не такая простая вещь. Вот это очень как бы легкое дело, кажется, да, просто сиди и повторяй. Но вот точно так же, как та женщина не смогла открыть рот, чтобы ей положили порошок целебный в рот. Точно так же и вот многие в этом мире не могут повторить святое имя. Хотя это является наивысшим лекарством, это является единственным лекарством. Ничто больше нас не спасет, ничто нам больше не поможет. Итак. На самом деле, даже если нам скажут, что оставь все, что у тебя здесь есть, и пошли на Вайкунтху, вот в один момент святой, если тебе скажут: я заберу тебя на Вайкунтху, но мы что скажем? У нас есть там дочь, которую надо выдать замуж, у нас там дела дома. Это удивительно, это очень удивительно. Мы точно так же, как эта женщина, не можем открыть рот.
чтобы принять туда лекарства. Вот. И если этот порошок класть в какое-то другое место, а он не сработает, то есть мы должны его... так же, как если мы берем какой-то другой процесс в Кали-Югу, он тоже не сработает. Единственный процесс какой? Вот Гуру Дакшича говорит, надо сидеть с открытым ртом перед святыми, чтобы они нам клали этот порошочек. Что это значит? Это значит, вот у нас есть четки, смотрите. У нас есть четки. Эти четки, это связь наша с духовным миром. Если у нас в уме нет спокойствия, нет контроля, что мы должны делать? Повторять святые имена. Господь сказал, если вы повторяете имена Господа, к вам придет удовлетворение, и ваша жизнь увенчается успехом. Только святое имя. Это то, что пойдет с тобой, когда ты оставишь это тело. Все знают, ну я не знаю, все ли знают в России, но здесь точно все знают, что мы с вами вечные души. И когда мы будем оставлять это тело, когда мы будем оставлять это тело, мы ничего с собой не заберем. Бхагаватам говорится, только в Кали-Югу только Харинама Санкиртана рабочий метод. Санкиртан значит что? Санкиртан значит вместе. Все вместе собираемся и прославляем Господа. На самом деле, Господь говорит, это не мало, это сам Кришна. У нас в руках сам Кришна. И если мы с вами, мы должны повторять с вами имена Господа каждый день, фиксированное количество. И если мы не делаем этого, то мы заставляем нашего Господа поститься. Мы не имеем права так делать. И всегда, и никогда не оставляйте свою малую голодность, своего Кришны голодным. Не повторяя святые имена, не повторяя должное количество святых имен, что происходит? Кришна постится. Это мало, это Кришна сам, сам Кришна. Вы должны, обязаны просто повторять фиксированное количество кругов каждый день. Когда Харидас Такур, повторял 3 лакха святых имен в день. И он был уже старенький, и однажды Махапрабху принес ему Джаганнат Махапрасад. Он пришел и сказал, «Эй, Харидас, прими пасад». А Харидас сказал, «О, Прабху, я не могу, я еще не закончил свое фиксированное количество кругов, я еще не закончил свои 3 лакха». И тогда Махапрабху сказал, «О, Харидас, ты уже старенький, ты можешь снизить свои стандарты, сможешь снизить количество кругов». И тогда он сказал, «У тебя уже старое, слабое тело». И тогда Харидас сказал, И Харидас Такур дает учение для всех нас. Он отвечает, «О, Прабху, мое тело, оно прекрасно, но с ним все нормально. А вот мой ум, вот с моим умом, да, есть проблемы». Мы не должны с вами... Мы легко можем смотреть какое-то кино 3 часа и не отвлекаться. Но для нас очень сложно 3 часа взять и повторять святое имя. Для нас очень сложно 3 часа сесть и слушать катху. Если у тебя там... Вы должны каждое утро вставать. И что с утра делать? Брать тапочек в руки и бить свой ум, настраивать его. Если наш ум будет нашим другом,
Если, если наш ум будет нашим другом, он, ум как ключ, он может открыть дверь и закрыть дверь. И если ум будет нашим другом, он легко откроет нам двери Господу. На самом деле, есть три вещи, которые мы обязаны носить. Первое – это кантималы. Если у вас, Шрила Гурудева говорил, что если у вас порвались кантималы, вы не должны даже пить воду, потому что вода, проходящая через ваше горло, через вашу шею, будет нечистой. Вы должны сначала одеть заново кантималы, а затем уже только пить. Классно, я, кстати, раньше не слышала такого. Когда человек умирает, когда человек умирает, если у него на шее есть кантималы, он никогда не попадет в ад. Пожалуйста, никогда не снимайте туласи с шеи. Если ваши туласи порвались, если ваши кантималы порвались, пожалуйста, просто возьмите другие и не принимайте ни одного глотка воды без кантимал. И что еще очень важно? Конечно же, ставить тилак. Каждый день ставить тилак. Замужняя женщина, она всегда ставит там какой-то синдур себе, точку. И это что значит? Это значит, что она верна своему мужу. И что значит, если мы с вами носим тилак? Если мы носим с вами тилак, это значит, что мы являемся преданными Господа. Это знак, который говорит о том, что мы преданы Господа. Мы не должны ничего делать без тилаки. Жена для мужа красиво наряжается, красиво одевается, ставит все вот эти знаки, ставит. И муж понимает, что жена его любит. И вот если мы с вами будем там одевать вот эти вещи, ставить тилы, кантималы, то Господь тоже будет понимать, что мы его любим. Кришна наш вечный муж, отец, и все, что может быть. Поэтому мы должны ставить, это как синдур у жены, наш тилок. У верной жены всегда будет стоять синдур. Также у верного преданного всегда будет стоять тилок. Если мы с вами, если женщина выходит на улицу и ставит синдур, ставит все эти знаки, там браслет одевает, все люди на улице будут понимать, что она замужняя, и никто к ней будут знать, что она принадлежит другому мужчине. И точно так же, если у нас будут стоять вот эти все знаки, то Майя будет знать, что мы замужем за Кришной. И поэтому Майя не будет трогать нас. Майя отступит, она будет понимать, что мы преданные Кришне. Все, сам Господь ставит тилак, Хануман ставит тилак, все ставят тилак. Почему мы не ставим его? Если любое дело, любые дела нужно совершать с тилаком. Если вы делаете пуджу, то сначала что нужно сделать? Сначала нужно поставить все тилаки. Что такое тилак? Вы посмотрите. Мы проставляем тилаки и селим туда Господа. Ом Кешавая Намаха, Ом Нараяна Намаха, Мадавая Намаха. Что это значит? Это работает как защитная кавача. На 12 частей тела мы ставим тилаки. На самом деле тилаки — это защитные кавачи на нашем теле.
मेरे लाला को ललाट को ललाट केशव देव रखा करे, उधर को नारायण पक्ष माधव, माँ जसोदा कृष्ण को टप लगाया करते थे। ठाकुर जी वाक्य दिहारी को Мама Яшода ставит тилаки на теле Кришны. Мама Яшода ставит Кришне тилаки, повторяя его собственные имена. Слава. Сейчас. Три вещи очень важны. Вы должны ставить и сделать это должным образом. Это кантима, это мало. Вот Гурудев показывает, это мало, то, что у нас должно быть. Это наш кошелечек, наш счет. У вас там в доме есть Ладу Гопал, Рада Кришна. Вы должны поклоняться должным образом. Если Такурджи будет счастлив, то что? Все будет счастливо вокруг, все ваши дела будут совершаться должным образом, и вся ваша семья будет счастлива. На самом деле, самые красивые, там, самые красивые платья мы должны надевать не на себя, а на Такурджи. Такурджи должны занимать самое главенствующее положение в нашем доме. У нас сейчас обычно там висит телевизор, но там должны стоять Такурджи. Хари Кришна. По ходу дела катха закончилась, мне вернули трансмиттер. Друзья, я очень сильно извиняюсь, но вот серьезно, как могу? बोलो हरि के रसिया की जय। Я просто хотела, пояснить, что если я что-то не понимаю, я лучше не буду говорить. बरसाने की गुजरी रोज करे हैरान, अब कहाँ बच के जाएगी, खेलूं तो ते भाग। बुलहोरी के रसिया की जय जय श्री राधे। रंग मत डारे अरे सांवरिया, रंग मत डारे अरे सांवरिया, मत डारे अरे सांवरिया, रंग मत डारे अरे सांवरिया, मत डारे अरे सांवरिया, रंग मत
चोरी खेले तो आ गई हो मदन मुबारक।